Места для компромисса мы не видим. Нам и Украина не нужна в нашем составе. Если это перемирие, значит все замерло, никакого движения. Собственно говоря, для этого им и нужно, для того, чтобы перегруппироваться, перевооружиться. Наверное, скоро мы услышим слова «Вставай, страна огромная! Вставай, страна на последний бой!» Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Цю програму можна розливати по малесеньким пляшечкам і приймати замість ліків, тому що тут ми не дамо змогу росіянам ширити свої антиукраїнські наративи, і звісно, як і завжди, ми подаруємо вам порцію гарного настрою. А ви перед тим... Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. І не забувайте коментувати, почути і побачити. Тобто, тема всіх цих днів це, звісно ж, перспектива того, а чи настане тридцятиденне перемир'я в небі, в морі і на землі. Це те, що пропонували американці, і те на що вже погодились українці. А от воєнний злочинець Путін може написати книгу Тритомник, як сказати так. Так, щоб всі почули ні, ну і не знаю навіщо, але із питаннями про перспективи цього перемир'я журналісти полізли до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Він цими днями в Росії остаточно зафіналізував. Тотальну окупацію своєї країни, фактично придавши всі повноваження в Москву. Але його, як губернатора, як щістку, як улюблену дружину Путіна, все ж таки питають про перспективи для мене. Це все одно, щоби питали ну не знаю, президента Зімбабве, який ні на що не впливає, але велич постаті Лукашенка настільки сильно роздута, що він, звісно, із задоволенням роздає коментарі. У Вас будуть контакти з американцем паканів пасківми. нет я не собираюсь с ними контактировать хотя еще раз подчеркиваю мы с ними всегда поддерживали э, контакты по определенным э, определенные ведомства поддерживали а в данном случае нам чего встречаться нам нет никакого смысла э, не мы почему? согласуем сейчас позицию ну не толкай его уже раз спрашивают, пусть спросит спасибо поэтому спасибо вам. не переживайте у нас чуть чуть лучше чем было когда то Спасибо. Я имею в виду Спасибо. у нас и у россиян. Спасибо большое. Скажите, что сегодня нужно, чтобы переговоры по Украине действительно по-настоящему начались, так быстро все может начаться. Вот вы как считаете? Если честно, надо, чтобы россияне согласились. Им сложно сейчас согласиться в силу того, что на фронте у них полегче. Поэтому у них... Большие козыри, как Трамп говорил, в руках. Вот если они эти козыри приберегут, они достанут, они начнут в этой картежной игре выигрывать, тогда договоримся. Александр Савич, разрядили поездку Владимира Путина в Курскую область. Вот Накануне он там был. Как вообще оцениваете успехи российской армии? Молодец. Что вы думаете? Главнокомандующий просто так ездит. Все приехал, завтра надо... Полностью освобождать всю территорию, завтра, образно говоря, ну, несколько дней, и она будет освобождена, насколько я понимаю. Вы считаете, временное перемирие, которое предлагают американцы и украинцы, это уловка? <связь> Нет, они уже нас не поймают, и Россию тем более. Все время же уловки, да уловки, то обманули, то еще что. Ну, пора уже нам головой думать. Я думаю, что... Ну, это то, что вы знаете, ну и я в том числе. Сегодня-завтра Владимир Владимирович будет разговаривать с представителями, посланцами Трампа на эту тему. И там же куча вопросов, кроме 30-дневного периметра. И это надо в целом пакетом взвешивать и принимать соответствующее решение. Нет, это не уловка. Она и не будет уловкой. Не будет, потому что мы знаем, что нам надо. Они знают, чего мы хотим. Поэтому уловкой не будет. И потом, чтобы это не было уловкой, надо с другой стороны обставляться нормально. Ну, Если вас... это перемирие, значит все замерло никакого движения. Ну, но но, как но как на, это, на, это, на это скорее всего украинцы не согласятся. Ну, это так странно. И главное, на каких условиях? Вдруг так, я, только, есть... я только что и говорю. Вот вы поймите, я думал об этом. 30 дней перемирия. Что... Требують українці і американці ну, українцям нічого не серця. Американці сказали 30 дні. Кстати, абсолютно точно можу сказати, що американців нет никакого плана по е, конфлікту в Україні. Абсолютно нет. причому питання, точніше, відповідь на питання, для чого потрібне тридцятиденне перемир'я, не ясно нікому, адже всім зрозуміло, що росіяни його порушать, що вони будуть. Мухлювати, що вони все одно всіх кинуть, бо більше цього недостатньо для того, аби війна скінчилась. Ну тобто, щоб відбулася тяглість цього процесу. Тим не менше, американці наполягають, ну окей, ми погоджуємось. Ну а в Росії є своє бачення, що ці 30 днів ми будемо обов'язково використовувати для перегрупування, для посилення, для того, щоб штампувати нову армію, отримати нове зброю і все те, що. А точно, ми ж все це можемо робити і без тридцятиденного режиму тиші, якщо в нас справді є на це сили і ресурси. В Росії намагаються пояснити, що тридцятиденне перемир'я найбільш вигідно Києву, хоча воно однаково, якщо вже подивитися на ситуацію, могло б дати плюси і мінуси для обох сторін. А чому росіяни тоді не проводили перегрупування, не посилювались, не відпочивали? Одним словом, для нас плюс єдиний, що ні каже Москва, а не Київ. Я полагаю, что 30-дневное перемирие, которое просит Зеленский, собственно говоря, для этого им и нужно. Для того, чтобы перегруппироваться, перевооружиться, снова вторгнуться в Курскую область, усилить те э, части, которые еще в ней остались. Ну и, собственно говоря, на, набраться сил для того, чтобы снова наносить удары по нам. Я уверен, что в ходе этих 30-дневных якобы мирных дней противник будет продолжать обстреливать наши города и наши боевые порядки. Я уверен, что соблюдаться это не будет. А зачекайте, я забыла еще один факт переваги для Украины. Саме за цей час західні державы ведут войска на нашу территорию. Цікаво, Яким чином їм просто зараз заважає не знаю відсутність квитків на Укрзалізницю, щоб до нас приїхати. Ну якщо вже є така можливість, Лавров один із тих, хто має якраз відбивати всі пасики від заходу з пропозицією цього перемиря. Ми з вами маємо винятково і тільки отримувати задоволення від всіх цих ні? Тому що я нагадаю, Дональд Трамп вкотре підкреслив, що він обов'язково буде тиснути на Росію, якщо та не буде йти на згоду, допоки ніяких подробностей Робить деталі, ми не чуємо варіації на тему. А як саме він буде тиснути? Але для нас найголовніше, щоб Москва показала єдине правдиве своє обличчя. Вони не договороздатні. Єдиний спосіб їх всадити за стіл перемовин. Це а точно, тамагавк по Кремлю. Місто для компромісу ми не бачимо. відемо ця Дискусія зкровенна. враждебной целью. Они же не скрывают, для чего им это надо. Макрон, в частности, при поддержке Стармера, они, по-моему, скоро повезут Зеленского на поклон Вашингтон, но Макрон и Стармер, как они свой план описывают, надо приостановить на месяц боевые действия, как минимум в воздухе, на море и в отношении объектов энергетики. И за этот месяц развернуть там вот эти вот войска параллельно с со согласованием условий мира. Но если ты ввел войска на территорию, то ты уже, наверное, не захочешь согласовывать какие-то условия, потому что ты создаешь факты на земле. Во-вторых, когда эти темы затрагивались, ну, например, администрации Трампа, Комментировала вопрос, отвечая на вопросы журналистов, комментировала эту ситуацию так, что ну, такого рода вещи, тем более если их пытаются назвать миротворческими силами, должны обсуждаться и быть предметом согласия сторон, чего ни Макрон, ни Стармер, ни прочие сторонники ввода войск на Украину даже не упоминают. Мы будем рассматривать присутствие этих войск на украинской территории точно так же, как мы рассматривали потенциальное присутствие НАТО на Украине. Потому что какими бы флагами не прикрывалась эта операция, евросоюзовским, национальными флагами стран-поставщиков контингентов, какие бы там шевроны, вплоть до бандеровских, не наклеивались бы на рукава униформы, все равно это будут натовские войска, войска стран НАТО. Хотя там уже ирландцы, по-моему, даже почему-то высказали готовность направить свой контингент. Вот не имеется им вне Североатлантического альянса. Канада, конечно, куда же без нее. Австралия. Вот. Так что компания собирается интересная. Не меньше шокувало российское. суспільство не только від Сполучених Штатів Америки, а еще и поява военного злочинца Путина У воєнній формі в Курській області особисто я не вірю, що це був справжній Путін. Я думаю, що це один із його двійників, яких вчасно дістають із холодильника десь між пельменями та варениками. І ось той, кого не шкода, якщо його за двохсотять, і відправляється на фронт. Але всі тепер намагаються читати якісь знаки, щоб це могло означати, що Путін вперше за три роки повномасштабної війни, як вони кажуть, вілікаєтєчціна, по перше. Побував типу на фронті, бо раніше його бачили хіба що у тепер вже мирному Маріуполі, тимчасово окупованому, або на тих територіях, де нічого не відбувається геть. А тут він у формі, дає якісь роздає завдання, накази. Мовляв, це означає, що без п'яти хвилин як. Путін оголосить вставай странагри огромна». Направда цього не трапиться ніколи, тому що тотальна мобілізація це смерть цього режиму. Але те, що таким чином Путін намагався зробити укол адреналіну в серце російському суспільству, в цьому сумнівів немає. Када такої було Ніколи. 24 года наблюдая за Владимиром Путиным, лет 15 интересуюсь плотно политикой, и такого никогда не было. Что это может означать? Наверное, скоро мы услышим слова ⁇ Вставай страна огромная ⁇,⁇ Вставай страна на последний бой ⁇ По крайней мере, это выглядит сейчас именно так. Сегодня я весь день думаю об этом, что происходит. Что это за 30-дневное перемирие? Потому что это выглядит так, что американцы пытаются нас сейчас э, выставить на всю планету, что типа мы не хотим мира. Вот украинцы согласились на 30-дневное перемирие. У них там все сыпется. Это же никто не будет говорить. Они сейчас видят, что говорят, что в Курске это вообще как бы плановый отход. Они там договорились, что-то пообщались, а американцы с украинцами пообщались, поэтому украинцы выходят из Курской области. Они бегут оттуда, потому что сыпется фронт. Дальнейшие какие могут быть действия? Тут сложно и не хочется этого говорить, но выглядит все как начало Третьей мировой войны, поэтому будьте все готовы. Морально хотя бы. Ну і поки увесь смаховик ненависті, тобто російські телеканали, плодять неіснуючі сюжети про ситуацію в Курській області, про злодіяння і звірство збройних сил України, в Техесенькі так само теплі студії в Москві роздумують на тему того, що та, направду Росії нічого не потрібно. Не потрібні оці колишні республіки радянського союзу, і Україна не потрібна, теж я вже не знаю, чи це канає на якусь статтю про держзраду, бо сам Шахназаров каже, що Україна у складі Росії не потрібна. Хоча з іншого боку, я хочу нагадати, що в буквальному сенсі Білорусь теж не увійшла до складу Російської Федерації, але ж ми точно розуміємо, хто господарь, а хто шість. Иногда, я думаю, у нас есть такие сторонники СССР. Я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, чтобы Таджикистан, Узбекистан опять вошел в состав Российской Федерации. Кто-нибудь этого хочет вообще? Вообще как? Как вот с этим вопросом? Может, сначала с Финляндией и Польши разберемся, а и нам можно? Я, я лично считаю, я что нам... как раз не верю, я, я, я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит. Ще без безпілотників, але вже давним-давно і без мирного нормального життя. Так проживають маріупольці, які три роки благають російську окупаційну владу. Це ж треба вдуматись. Окупаційна влада прийшла тебе вбивати, знищила твоє місто, побивала сусідів, можливо, навіть родичів. і ти до й вбивці йдеш просити по допомогу. Акат тобі безкінечно показує, що йому плювати, плювати, що йому твоя доля абсолютно не цікава, ти йому не віриш до тих пір, поки твій будинок остаточно не зносять. А отже, і надії та сподівання на те, що твій будинок відновлять, перетворюється на суцільну руїну. Посмотрите, у мене був дом дівсот одинадцятого рода. Італьянці строї італи... здесь А, Ну я так, плюс-мінус? Через дорогу. Снес... Зачем? Два... Двухэтажный дом. Снесли. Неужели нельзя было один этаж сделать? Так итальянцы приходили перед войной, ну, настоять, через переводчика разговаривали и говорили, что будут реставрировать. Я даже газетку хранила. А теперь живу вообще жить. Уже третий год. Не дали квартиру? Ну, узнавала, 286. А дают где людям? Знаете, где? На Невском. Вот там где-то, да. Хотя вот Путин выступал и говорил, что не должны далеко отселять. Вот представьте, вот я сейчас осталась одна. Мне 70 лет, да? Меня поселят. Тут вот, видите, что? встретила соседку. Сели, поговорили. Я имею право жить в своем районе хотя бы. Ну, понятно. Я не говорю, что на нас... Вы знаете что? Вырыли котлован. Поставили забор и уже два года. Не делают ничего. Ничего не делают. Два года. А что, могут заново его построить? А вот не знаю. Или кто-то положил уже лавку, да. Вот в моем общежитии, где я живу. А по вы знаете? Знаю. Вот я там в общежитии живу. на То есть вы, вы с кем-то в комнате, да? Да, с сумасшедшей женщиной. То есть вы все три года, вот после вот этого итальянского да. дома, вы, ты, вы живете да. там, да? Причем, вы знаете да. что? Меня практически... Ну, вы толкали туда. А квартиру дали. Во дворе. У них чуть-чуть пристроечка была разбита. Им дали квартиру моментально на них. Вот такие у нас дела. Ну вот театр у вас строится. Люди ходить туда не будут. Почему? А люди там погибли, знаете. Такого театра уже не будет. Какого театра уже не будет? А вы представляете, что такое, когда у тебя было все? А Главное, что ты жива осталась. Было все. Я думала, мне хватит до самой смерти. Оде одежда, хорошая мебель, все. Ничего, вот 100 тысяч я не выплатил. Что на эти 100 тысяч здесь можно проезд Проездника. Я сижу в подвале, недалеко от своего дома, вот так, на, на уголочке. Выгляну, а дом стоит. Ну, были побиты там, все. Я пошла одни камни. Одни камни, даже вот но ни одного знакомого черепочек, кусочка чего-нибудь. Представляете? Это перенести вообще. Это невозможно просто пережить. Думаю, как хорошо, что мои близкие, но ну, у меня в 20 году муж умер, через 4 месяца после его смерти мама умерла. Думаю, как хорошо, что они не дожили до этого. Серьезно. Потому что это, А у меня был такой ремонт. Я что, буду сейчас мебель вот эту покупать всю? Она мне уже нужна будет? У меня в общежитии, в общежитии шкафов нет. Вот это, что у меня там Хожу почти все, во всем, чужие сапоги. Это такая, я в жизни, у меня сестра старше, я в жизни ее вещи не носила. И клопы, тараканы, и, и мыши. Все, да, так это еще самое лучшее, говорят, общежитие. А почему не травят? А конечно, вы за свой счет делаете. Слушайте, вы какие-то вещи рассказываете ужасные. Вот сосед клопов травил, пять тысяч заплатил. А потом второй раз еще. Да, вот так мы живем. І на цьому друзі в мене все. А ви не забувайте під фінал нашої програми нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф, тому що в 25-му році ми маємо обов'язково перетнути межу в мільйон підписників. І не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати команду youtube каналу Курбанова Лайф. Ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Бережіть себя, бережіть Украину, до встречи!